Добрый день, рада приветствовать вас на нашем вебинаре. Меня зовут Сергей Ваяна, я студентка Saxon University of Applied Sciences, учусь на MBA-программе, я сама из Украины. Сегодня я бы хотела рассказать о программе нашего вебинара. Будет состоять из двух частей. Первая часть будет на английском. Мы расскажем вам о самом университете, что такое Applied Sciences, расскажем о проживании, о форме подачи заявок, также расскажем о студенческой жизни и немножко о стипендиях. Вторая часть представлю я и еще одна студентка с Украины. Мы расскажем о нашем личном опыте, который связан с Аксионом. Вот. И также во время вебинара вы можете задавать вопросы, какие у вас появятся, и мы постараемся на них ответить. Сейчас я бы хотела представить Яша. Она из Recruitment and Partnership Department. Она работает с университетами-партнерами и также представляет Аксион на международных выставках. Яша, please. Thank you, Яна. I'm going to do my part in English, as Яна already told you. I have some slides for you on the background. It's not working. Okay, sorry about that. I want to tell you about where our university is located. We have three locations where Saxion offers the international programs. It's Apeldoorn, Deventer, and Enschede. And we are about 1.5 hours away from Amsterdam Schiphol Airport. We have very good public transportation system, so there's a direct line to our university. And we are in the east, which is a beautiful environment. Deventer was selected Green City of Europe in 2011, and we have quite a safe environment. I'll show you some pictures of our campuses. This is Deventer. All our campuses are very close to the railway stations and close to the city centers. And this is the new wing of Deventer. It's been built last year. This is the Apeldoorn campus, where is hotel and tourism management offered. And we have a picture of the Enschede campus. It used to be an old hospital, and you can see the tulip-shaped buildings that have been added later on. And this is our art and technology building, where the School of Creative Technology is housed. The roof terrace, the canteen, very colorful. These are places where you can work on your assignment, talk to the lecturers, work in your group. These are studios if you need to make an assignment for your program. And here are some of the pictures of the laboratories at Saxion. So we have excellent facilities for you to work and prepare for your programs. So, what kind of university are we? We are a public university. We've been established in 1875, and we have currently about 26,000 students. 3,500 are international students, 2,500 are German students, and the other 1,000 students come from all over the world. We have about 70 different nationalities studying at Saxion. So we offer multidisciplinary teaching. Our way of teaching can be different from your own country. It's interactive, it's proactive. During classes, you're not only, well, we don't only want you to take the notes, listen to the tutor. I also want you to ask questions, also do presentations, and there will be many discussions going on during the classes. Applied sciences means that we are preparing you for the job market. You will study for a professional career. You will work also outside of the classroom in small groups and teams to prepare a project. You have to do research together. You have to make a report and in the end present it in the classes. This way you will learn problem solving and you will face what you will face also in working life, is that some people are motivated, some people are not, and you need to make sure that you finish the project before your deadline. You will do an internship.
if you do a four-year bachelor program, for about a semester, you can do it abroad, you can do it in the Netherlands, you'll experience how it is to work in a company. And also your thesis will be related to an assignment in a company. You'll have the theoretical part for school, and you'll have the practical part for the company. The programs we offer are preparatory courses, because you need to have a certain level of English language. And we offer a four-year bachelor program, the short degree program, if you already have a background of about 3 years in university in your home country. And we offer master programs like MBA and some short courses for mid-career professionals. So when you move to the Netherlands, you need a place to stay. We don't have a campus where you will live. It is in residential areas, but we also have like big apartments where a lot of international students live together in their rooms. It will be relatively close to the university, bicycle or bus, maximum 15 to 20 minutes by bicycle. Of course, if you've never ridden a bike, you need to learn to ride a bike first. And we have internet access available, so you can always be in touch with your family and friends back home. You will have your private bedroom, and you will share the bathroom and the kitchen. It'll be about 3 to 5 students per apartment where you will be living. And we try to mix the nationalities to make your experience as international as possible. This is an example of Rust Roest. This is a place, this whole building, international students of Saxion live. And this is our new accommodation, the Heights in Deventer. Soon there will be a virtual tour available of one of the apartments. Students live here, 5 students with their own bedroom and sharing the bathroom in the kitchen. This is an example of accommodation in Enschede. After the first year, you will have to move out and find your own place. But it's very easy. After 1 year, if you've made a lot of friends and there's lots of places available. And also it will be a bit cheaper if you can find your own place. So applying at Saxion, you need to have a certain level of English, IELTS 6.0 or TOEFL 79. And of course you need to have a high school diploma. This is if you apply for the bachelor program. If you apply for a master program, of course you need to have your bachelor degree. For more information, you can go to our website and check the entry requirements. We offer a few scholarships. Top Talent Scholarship, the deadline has already passed, which was the 1st of May. We offer the Talent Scholarship, which you will automatically apply for when you also apply for a bachelor program. Please take notice that the scholarship is only for the bachelor programs. And if you are in a four-year bachelor program, the second year, the third year, and the fourth year, you can also earn a scholarship by earning enough credits. Every year you need to score 60 credits. If you score at least 54 credits, you'll again earn the scholarship. And next year, we will also participate in the Orange Tulip Scholarship, which you can apply for through the NESO office in Moscow. So, applying, you can go to our website, saxion.edu, choose the program of your choice, and then you will be forwarded to StudyLink if you want to apply for a four-year bachelor program or a short degree program, to the facility management master or the real estate master. If you apply for a preparatory program first or the MBA of the master of management, you will have to apply in our Saxion portal, which be sis.saxion.nl. When you apply through the portal, this is the screen you will see when you logged in, and you need to go through seven steps to finish the portal. There is a little bit of a complicated situation for the countries who used to be former Russian or Soviet Union states. If you are born before 1991, there can be a problem choosing the nationality or choosing the country of birth. If there is any problem with that,
choose unknown and we will solve it later on. For students from Moldova, I know that a lot of students also have a Romanian passport. In this case, you'll be able to pay the European Union tuition fee, which is a bit lower. If you have questions about this, don't hesitate to contact us. Send an email to europe.io@saxion.nl or ask the questions in the chat session if you are watching it live. Here is an overview of the documents you need to upload. Picture of yourself, your passport, transcripts, plus translation, of course. The diploma, if you don't have your high school diploma yet, don't worry, you can upload it later on. Also, same for the English language exams. If you don't have the certificate yet, you can do it later. You have to write a letter of motivation, your CV. If you're applying for a short degree program, we also need your course descriptions. And for some programs, there's an intake assessment, for example, for hotel management, art and technology, and game creation. Even though you might not have all the documents ready yet, you can finish the application. You can see online now the screen with the 7 steps. And very important, at the step number 7, you have to click submit to finish it. If you don't click submit, my colleagues will not get your application. They cannot start the application procedure. So please click submit. If there's anything else that needs to be added later on, that's not a problem. There is a manual for the application. You can see it on our website if you start the application. So saxion.edu/application-manual. If you have a question again, please contact my colleagues. Well, I wanted to show you this application procedure. Just only a little bit because it's very complicated. But if you have questions, you can always ask my colleagues. I'm going to introduce Jana, which you've seen just before, and Julia now. They're going to give an impression of what it is like to study in Saxion to live in the Netherlands. So please, welcome. Thank you. Добрый день. Здравствуйте еще раз. Это Юля. Она немножко расскажет о себе. Я студентка первого курса в Саксоне. Мой курс называется «Туризм менеджмент», и мы обучаемся в городе Девентер. Немножко подробнее о программе расскажу чуть дальше. Пока мы хотели рассказать вам, собственно говоря, с самого начала, с чего начинается ваше знакомство с Саксоном. Ян, скажи, пожалуйста, какие мероприятия устраивал для вас Саксон, когда вы только-только приехали в Девентер? Ну, в первую очередь у Саксиона очень хорошо развита вся компания встреч международных студентов, так как понятно, что студенты с разных стран, многие Азия, Африка, то есть, возможно, даже студенты, которые до этого не бывали в странах Европы. Это касается, в принципе, всех студентов, всех стран. Поэтому, понятное дело, у Саксиона очень развита организация, то есть они назначают для вас встречи во все нужные вам места, то ли это City Hall, ратуша, где вам нужно зарегистрироваться, то ли вам нужно зарегистрироваться в банке, то есть получить свою карточку, зарегистрироваться в полиции. Все эти нюансы, все подготовлено и проработано международным офисом. В этом плане нечего беспокоиться, вы приезжаете, я тоже приехала в свое время, думала, такой будет тяжелый процесс, нужно будет все продумать, все сделать, а я до этого никогда не сталкивалась с этими вопросами, но в международном офисе мне очень помогали и все appointments делали за меня. Вот, поэтому в этом плане было все очень легко. Также такая интересная часть про то, как в международном офисе подготавливают к ознакомлению с культурой Голландии, потому что, конечно же, вы приезжаете в новую страну, и вам нужно быть осведомленным с тем, какие здесь специфики, какие традиции. Юля, можешь что-то рассказать по этому поводу? Да, конечно. У нас, когда мы приехали обычно вы приезжаете в Голландию в конце августа, после 20-х чисел, заселяетесь в общежитие, заселяться можно с 15 августа, и начинается проект, так называемый HOI, Introduction Week. Во время этой недели для вас и для других студентов-первокурсников организовывают массу мероприятий.
это обязательно нужно посетить, действительно уникальный опыт. Как групповой дискаунт вам предлагают походы в кинотеатр, походы в бары, совместные спортивные мероприятия, общие экскурсионные, общие обзорные экскурсии по городу, где вы знакомитесь с некоторыми преподавателями, также студентами старших курсов университета, которые, собственно говоря, все это для вас организовывают. Даже если вы не захотите участвовать в Introduction Week, всегда остается опция, так называемый Buddy Project. Когда вы зарегистрируете и получите подтверждение, что вы уже ученик Саксиона, вам на электронную почту придет письмо от одного из старших учеников либо вашего курса, либо какого-то другого курса в Саксионе, и этот человек будет готов вас курировать первое время, пока вы здесь. Проведет обзорную экскурсию опять-таки по городу, покажет, где супермаркеты, где места, которые студентам необходимо знать, расскажет специфику университета и, собственно говоря, жизни в городе по вашему выбору. Яна, скажи, пожалуйста, какие твои впечатления от студенческой жизни в Голландии? Ну, для меня это был как бы первый такой опыт, потому что до этого я закончила бакалавриат в Киеве, получается, жила с семьей, хоть я и как бы MBA, магистр, все равно как бы до этого не было вот опыта жизни, тем более вот образования за границей. Но приехав сюда, да, я уже упоминала о том, как здесь все подготовлено, встречи международных студентов, но, конечно же, все намного легче, и все очень интересно. Вы постоянно, помимо очень интересной программы, как бы в самом университете образовательной, да, вас очень ознакомливают с традициями. Вот, например, их специальные, как бы, ну, традиционные праздники, как вот Синтеркласс, или, например, что еще там было интересное? Пасха. Пасха, да, тоже. У них каждый праздник очень особенный, и мне очень нравится, что международных студентов очень привлекают, как бы, участвовать в них. Я считаю, это очень правильно. И в Саксионе это очень хорошо организовано. Вот. Также всякие, очень интересно тоже всякие вот спортивные турниры. То есть постоянно можно себя, студента, где-то реализовать. Не только в учебе, да, за партой, за лаптопом, но также и в социальной сфере, в общении. То есть скучно не будет, будет очень весело, и вы не будете сильно скучать по дому. Конечно, будете, но не так сильно. Будет весело. Вот. Также очень интересно, конечно, рассказать более подробно о наших программах. Так как я студентка MBA, а Юля студентка HBA School, Hospitality Business School, и вот Tourism Management — очень интересная программа. Особенно это связано с особенностью University of Applied Science. Юля, расскажи, пожалуйста. Это мое уже второе образование, я получила тоже степень бакалавра в Украине, поэтому мне немножко есть с чем сравнивать, и я полностью удовлетворена программой. Во-первых, что подразумевает, мы уже неоднократно упоминали, что Саксион — это University of Applied Sciences, университет на прикладных наук. Все обучение, весь курс, он сконцентрирован на то, что вы получаете знания, и вы их сразу же практически начинаете применять на практике. Достаточно большое разнообразие предметов. Собственно говоря, Tourism Management — это часть Business Administration School. То есть, разумеется, маркетинг, финансовый учет и аудит, все предметы, которые сопряжены работниками крупных корпораций, все необходимое, все необходимые знания нам предоставляют. Первый курс вот я говорю непосредственно о Tourism Management, первый курс вы учитесь в Саксионе, в Девентере, либо же, если вы выберете Hotel Management, в Апельдорне, и получаете базовые знания. В следующем году обучения, если вы заканчиваете первый год, полгода вы учитесь в Голландии и на полгода едете за границу в интернатуру. У Саксиона очень обширные связи с международными организациями. То есть, грубо говоря, вы можете выбрать страну по своему вкусу. Многие из наших студентов ездят в Новую Зеландию, в Австралию, в США, в Великобританию. Любая страна по вашему выбору. Ну, разумеется, в пределах разумного, и вы там проходите практику на протяжении полугода. Опять-таки, самому не нужно искать компанию, это за вас делает университет.
соответствии с вашими пожеланиями. Затем на третий год вы возвращаетесь в Голландию. Опять-таки, либо вы полный год учитесь в Голландии, либо же вы можете поехать студентом по обмену в один из университетов-партнеров Саксона, опять-таки, либо в Европе, либо в США, в зависимости от ваших пожеланий. И полгода вы можете попробовать, допустим, обучение в каком-то французском университете, либо же в канадском. И на четвертый год, на последний год вашего бакалаврата, вы снова уезжаете на полгода в интернатуру, опять-таки страна по вашему выбору, и через полгода вы возвращаетесь в Голландию и пишете уже дипломную работу. На каждом этапе обучения у вас есть куратор, называется Study Career Counselor, который помогает вам со всеми возникающими проблемами, либо с проблемами обучения, либо с проблемами личными. International Office Axiona помогает со всеми административными проблемами. То есть одних вас здесь не оставят. Полное сопровождение как в академическом, так и в социальном плане. Это были детали моей программы, и я думаю, что будет интересно, если ты расскажешь про магистратуру. Да, магистратура, однозначно, я уверена, что многих это интересует, потому что тоже, опять-таки, как упомянула Юля, мне есть чем сравнить, потому что закончила тоже бакалавриат в Киеве, в экономическом вузе, тоже был опыт работы, и, в принципе, я сюда ехала целенаправленно использовать образование здесь, диплом голландского вуза, именно вот как инструмент, чтобы остаться здесь, потому что, ну, всем известно высокий экономический уровень развития Голландии и вообще, ну, как бы Европы, этой части Европы, вот, поэтому... MBA, так я учусь на MBA-программе, конечно же, контент программы очень интересный, очень, в свою очередь, тяжелый, но как бы уже те все студенты, которые выбирают MBA-программу, они уже нацелены на то, что это очень такая лидирующая программа. Вам нужно будет соревноваться с людьми уже явно с намного больше опытом даже, чем вы. И очень мотивационная атмосфера. Очень, что мне нравится в программах Саксиона, во всех, неважно, MBA, Tourism Management, International Business Marketing, они все culturally oriented, то есть у них все программы, все мероприятия, все нацелено на то, чтобы студенты более прониклись вот этой международным, вот этим, ну, как бы, как это сказать, международным... отношением... с международной средой, да. Космополитизмом. Да, космополитизмом, то есть вас настолько обучают быть толерантным, потому что, да, если вы приехали, соответственно, вы нацелены на то, чтобы, да, получить, может, после опыт работы в международной фирме. И, конечно же, быть ознакомленным со всеми спецификами других стран, других наций, традиций, это очень важно в этих странах. Ну и вообще на высоком уровне, как бы, когда вы хотите достичь успеха. Вот. Это более, да, вот, наверное, более к MBA-программе, но в итоге это относится ко всем программам. Также MBA-программе, вот, например, на моем курсе было 11 национальностей, тоже, что играет большую роль. Я много училась от других людей, и также студенты-бакалавр, они столько учатся не столько вот от программы, сколько и от своих коллег, студентов. Также, уверена, они многое и приносят программу, то есть... это не работает только с одного сайта, когда вам дают, вы тоже даете, потому что вы тоже вкладываете свой интерес, свой энтузиазм, свою заинтересованность в программу. И тут очень open mindset, поэтому в этом плане очень интересно, очень, да, мотивационная, мотивирующая, как бы, среда. Вот. Также в чем особенности? Да, наверное, действительно это то, что это applied sciences, и сразу же вы применяете свои теоретические знания на практике. Это, я считаю, сейчас в такой быстро развивающейся экономике это самое важное. Поэтому у вас всегда есть возможность проверить тот или иной подход, работает он или нет. Вот. Что также интересно, да, по поводу программ. Каждая программа зависит, где вы будете жить, зависит, да, от программы. То есть мы, например, живем в Девентере.
маленький городок, очень уютный, студенческий, но так как Нидерланды очень маленькая страна, все очень доступно и очень-очень удобное размещение, локация. Вот. Что еще ты можешь добавить о студенческой жизни со своего опыта? Ну, во-первых, то, что помимо того, о чем мы вам рассказывали, что в самом начале года вас полностью, вам помогают полностью интегрировать в жизнь в Голландии, на протяжении года университет устраивает огромное количество экскурсий. Например, то есть буквально за первый год вы фактически имеете возможность объехать все достопримечательности Голландии. Разумеется, экскурсии не бесплатные, но стоимость более чем рациональная, и экскурсии действительно очень интересные. Если говорить о жизни непосредственно в Голландии, я так понимаю, что многих смущает голландский язык. Это действительно факт, в Голландии большинство людей говорит по-английски также. И за счет того, что вы будете учиться с международными студентами, вы не будете чувствовать так остро разницу, языковой барьер. Все равно большинство людей говорит по-английски, поэтому даже в супермаркете, элементарно в супермаркете, в поездах, в общественном транспорте проблем с голландским языком нету. Если вы заговорите по-английски, вас поймут. И Голландия очень толерантно относится к иностранцам, поэтому вы не будете чувствовать себя отчужденными. И также на секунду хотела бы вернуться к одному моменту, который мы не успели упомянуть. Когда вы заканчиваете обучение в университете, получая свою степень либо же магистра, либо бакалавра, Саксион предлагает вам возможность помочь вам с последующим трудоустройством. Либо за границей, либо в Голландии. Я думаю, что Яна более подробно может об этом рассказать. Да, как раз тоже сейчас об этом думала, о том, что забыла очень важный факт, потому что я помню, когда я работаю в международном офисе, и я ездила в Киев на международную образовательную выставку, и меня очень многие родители спрашивали, какие перспективы остаться вот после образования. Да? Понятное дело, это всем интересно. На самом деле, действительно, вот я сейчас как раз поступила на эту программу, там конкурс, меня выбрали, и сейчас это, получается, бесплатная программа для тех, кто закончил да, либо бакалавриат Саксиона, либо бакалавриат, либо магистратуру Саксиона, и подаете заявку, вас опрашивают, интервью, вас выбирают и проводят серию воркшопов, где вас обучают, как правильно себя преподнести, как правильно себя показать будущему работодателю. То есть, особенно, конечно, отталкиваясь от спроса именно голландского рынка, европейского рынка, можно даже так сказать, потому что это не обязательно может быть даже Нидерланды. Вам могут найти работодателя, например, Франции или Бельгии, все зависит от ваших желаний и возможностей. Вот. Но что действительно интересно, то что это очень уникальная программа, это коллаборация с другим университетом, и только эти два университета предоставляют такую возможность. Поэтому действительно у вас есть уникальная возможность, у вас есть еще больше возможностей остаться здесь. Поэтому посмотрим, как все будет, все зависит от вас, но возможности есть, и возможности больше, чем даже, чем вы думаете. Вот. Вас тренируют, вас обучают, понятно, начиная все от CV, заканчивая интервью и всякими даже моментами, как выглядеть, то есть все очень важно. И тем более у них есть уже целая база работодателей, с кем они работают, эта программа не первый год. Уже я знаю тоже много студентов, закончивших с Украины, с России, уже остались по этой программе, сейчас работают, вот. Поэтому есть возможности, главное желание и, да, напористость, мотивационность, все, чего требует, как бы, действительно, очень конкурентный рынок Нидерландов, вообще Европы в целом. Вот, на этом все. Я думаю, мы поделились достаточно полезной информацией для вас. Now I would like also to invite Yasha. She would like to say you some nice words, like goodbye. We're also saying goodbye to you. Thank you for listening us. Bye. Well, thank you, Jana and Julia. Thank you very much. It was very difficult for us to understand. But I hope they were able to give you an impression about their experience in the Netherlands, their experience at Saxion and in their programs. So I want to thank you for attending the webinar. It will be posted on YouTube, so you can rewatch it later on. If you have more questions, if you have doubts about
finding, well, deciding to study in Saxon or not, you have still some questions remaining, please send an email to us. It's europe.io@saxon.nl. If you have specific questions to the girls, just mention it in the email and we'll make sure that they get the email and they will be able to reply to you. So thank you very much. And we hope to see you at Saxion in the next academic year. So thank you.